Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Дорогие мои зрители, с вами, как всегда, ваша Ольга. Всех вас сердечно благодарю за то, что зашли на мой канал, смотрите мое видео, за ваши прекрасные комментарии, за ваши лайки, за вашу помощь и поддержку. Земной поклон вам, мои дорогие. Давайте сегодня сделаем отсыпочку на такую тему. Сведет ли вас судьба с ним снова? Будет ли встреча, будет ли свидание? Загадайте, пожалуйста, на себя и на мужчину. И давайте посмотрим. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и поставить для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Высшие силы водят моими руками, пускай то, что сейчас это скрыто, это очень важно, случится знать. Так, девочки, давайте начнем с главного вопроса. Сведет ли вас судьба? Здесь ответ очевидный. Судьба вас сведет. Я вижу между вами несколько встреч. Первая встреча у вас будет совсем скоро, буквально там, в следующем месяце, произойдет эта встреча. Встреча будет абсолютно случайная, по крайней мере, и для вас, и для него. Для судьбы-то тут все спланировано, вас друг другу еще раз покажут. В эту встречу что-то будет сказано, произнесено, сказано, какие-то слова. Вижу слова, которые повлияют и на вас, и на него. Вы потом расстанетесь и будете долго друг о друге вспоминать и думать. Знаете, как будто бы что-то должно между вами созреть, что-то должно вызреть. И еще один очень важный момент. Здесь мне показывают женщину с очень длинными руками и очень такой, знаете, большой головой. То есть она и, грубо говоря, хваткая и очень такая в плане коварства продвинутая. Женщина вышла с его стороны. Все ли вы про этого мужчину знаете? Знаете ли вы о существовании этой женщины? Это может быть как ваша соперница, так и, например, его очень такая, скажем так, мама, которая, крепко его держит около себя. Он, прежде чем, например, посвятить свою жизнь вам, либо что-то вам серьезное предложить, он должен разобраться с этой женщиной. Пока эта женщина существует в его пространстве, в его поле, между вами взаимоотношения, они невозможны в той степени, в которой бы вы их хотели. Есть такая женщина. Может быть, он женат. Вы смотрите на женатого мужчину. Пока он не развелся, пока он с ней не расстанется окончательно, бесповоротно, счастье между вами, оно не случится, к сожалению. Либо он должен сепарироваться от своей мамы, раз и навсегда. То есть сказать ей: мам, я взрослый мальчик, я уже вырос, я хочу быть самостоятельным, строить свою жизнь, заводить свою семью. Либо эта женщина может быть какая-то, подруга жизни, которая имеет на него виды. И она всячески его прям ограждает от всех других женщин, в частности от вас ограждает. Он должен с ней разобраться, и потом уже у вас все пойдет прям как по маслу, как по маслу пойдет. Вижу, что для вас этот момент мучительный. Мучительно то, что есть притяжение к этому человеку, есть желание к этому человеку, но ничего не происходит, ничего не происходит. Он ничего не делает, да и вы сама инициативу не проявляете. Женщина мешает, очень сильно мешает. Так, что касается вас, девочки, вы себя недооцениваете, явно недооцениваете. Почему-то какой-то хренью, извините за слово, занимаетесь, все время в себе какие-то недостатки ищете, недочеты, недостатки. Кому-то из вас не нравится ваша фигура, и вы постоянно пытаетесь, худеть, например. Кому-то не нравится, что у вас там какие-то морщинки, сединки. И вы считаете, что это просто что какой-то изъян непоправимый, и все его видят, все на него внимание обращают, из-за этого вы, грубо говоря, не котируетесь. Прекратите этим заниматься. Вы очень красивая женщина, очень славная женщина, очень талантливая женщина, и женщина с
очень сильной женской магией, которую почему-то вы тоже в себе гасите. Зачем вы ее в себе гасите? Вот объясните мне, пожалуйста. Ваши вон бабушки, ваши предки по женской линии в себе эту магию, наоборот, растили, приумножали, вам передали, да? А вы ее в себе гасите. Прекратите этим заниматься, прекратите. Вам свободы не хватает, внутренней свободы. Не внешней, да, что вам кто-то что-то запрещает. Вы сами себе запрещаете. Запрещаете быть девочкой, запрещаете себе быть красивой, желанной, сексуальной. Зачем вы этим занимаетесь? Прекратите. Вы прекрасны. Вы прекраснее намного больше, чем те женщины, которые вот вас окружают. Либо те женщины, которых вы считаете красивыми. Видите, как будто бы вы искусственным путем сами себя гасите. Не надо этого делать. Это вообще грех большой на самом деле. Большой-большой грех. Так, и еще. Я вижу у вас за спиной возможность какого-то общения, которое для вас будет ценным и полезным. Но вы почему-то это общение, избегаете. Не хотите, не знаю, стесняетесь, избегаете. Зачем? Скажите мне, пожалуйста, на милость вы это делаете. Общение, вам нужно это общение. Это общение, это как помощь, это как палочка-выручалочка, это как спасательный круг, да, соломинка, которая вытащит вас на новый уровень. Если нет какого-то конкретного результата, это не значит, что его никогда не будет. Здесь у вас прекрасная возможность либо с кем-то конкретным общаться, либо с какими-то людьми, с группой людей общаться. Оно вам надо, очень надо, я имею в виду общение. Находите время, изыскивайте время, идите общайтесь. Поверьте, в будущем вам очень-очень это пригодится. В будущем это будет для вас очень такой хорошей помощью, прекрасным подспорьем. Так, и еще, девочки, вы должны знать, что есть женщина, которая глазит вас, давайте так скажем, глазит, и глазит почем зря. Вы с этой женщиной очень часто контактируете и очень много этой женщине рассказываете. Вот, она впечатляется вашими рассказами, придумывает себе там в голове всякие небылицы, начинает вам завидовать, не спит, не ест, все думает, что у вас там просто все шоколадно-мармеладно, да, что вы такая крутая, а она вот чмо болотная. Прекратите заниматься вот этим делом, да, рассказывать все про себя. Даже обидные какие-то вещи, даже какие-то плохие вещи все равно не рассказывайте. Потому что у этой женщины, у нее там в голове какой-то каламбур происходит, да, она все перекручивает. А поскольку существо, она завистливая, да, вот и у вас всякие неприятности в жизни случаются. А лучше поставьте на себя оберег либо защиту, это вам очень-очень пригодится. Так, и кому-то из девочек обязательно нужно сходить на осмотр к гинекологу, либо гинекологу-эндокринологу. Что-то у вас с гормональным фоном не в порядке. Вот честно, какие-то волнения происходят, либо дисбаланс какой-то у вас произошел. Ваше состояние эмоциональное — это все гормоны. Гормоны, которые у вас разыгрались. Здесь достаточно какого-то препарата, который все это вот выровняет, стабилизирует. И поверьте, вы спать лучше будете, чувствовать себя будете лучше, и силы, и энергия у вас появятся. Здесь нужно анализы сдать и посетить специалиста. Займитесь, пожалуйста, своим женским здоровьем. Вы у себя одна, да, а здоровье надо беречь. Вот, это прям обязательная программа для вас. Так, а еще мне показывают какого-то мужика, который имеет на вас виды. Мужик, он не очень хороший, ничего вам особо дать не может, хотя, может быть, он прям совсем близко к вам приблизился, либо попытается приблизиться. Девочки, если от скуки, оно того не стоит. Оно того не стоит. Если это какой-то ваш бывший, который вот придет к вам на поклон и скажет: ну все, я поменялся, я там бросил пить, я стал зарабатывать, я стал другим, все равно не верьте ему. Не верьте, этот мужик мне совершенно не нравится. Сегодня он сидит на гребе, у него все хорошо, а завтра он будет где-нибудь в другом, не очень приятном месте. Да, а вы вот, как всегда, будете сердобольно его спасать, помогать. А зачем вам эти проблемы? Зачем? А вы с кем не надо быть? Нет. Вам вообще-то не ваш вариант. Так, что касается мужчины. Он сейчас очень активно о вас думает, вспоминает, мечтает, да, у него такие мысли хорошие в голове о вас. Но почему-то ему кажется, что
Вы в нем как-то не сильно заинтересованы, либо вам и без него хорошо. Почему он так думает? Вы ему о своих чувствах не сказали, либо вы ему не намекнули на то, что он вам нравится. Ах, девочки, здесь надо что-то сказать, либо как-то ему промаяковать, что он вам нужен. Вот я вижу, что он вас вспоминает, даже как-то упивается какими-то воспоминаниями о вас. Прям такая теплая волна на него находит, и он такой думает, какая женщина, ах, жаль, что не моя. Да, девчонки. Так, смотрите, встреча у вас совсем скоро, как я сказала. И здесь вам важно что-то ему сказать, либо как-то правильно среагировать на его слова. Вот здесь именно вербально что-то должно между вами произойти. Ну, вербально это словами, да? Либо вы ему что-то говорите, либо он вам что-то говорит, а вы, соответственно, реагируете правильно. Вот, это будет первая зацепка между вами. Зацепка, которая вот начнет как лесенка выстраиваться дальше. Девчонки, не бойтесь показаться навязчивой, бойтесь показаться холодной. Вот запомните мои слова. Не надо быть отстраненной, не надо быть там излишне скромной. Вы же не пуританка, зачем вам это? Будьте сами собой, будьте открыты, будьте дружелюбны. И опять же, если мужчина прям очень нравится, ну почему бы ему не намекнуть хотя бы? Ну не надо ему об этом говорить, хотя бы намекните, что вы не против, не против. Да, договоритесь, может быть, там в интернете пообщаться, либо спросите его о чем-нибудь, либо попросите его что-нибудь. Да? Вот важно, зацепочка должна между вами произойти. Так, еще. Здесь у судьбы достаточно серьезные виды на вас и на этого мужчину, и именно в паре, да, вот как в паре вы будете. Так. Вообще этот год у вас такой, знаете, эмоционально наполненный идет и у вас, и у него. Но вот должен он разобраться с этой женщиной. Пока эта женщина рядом, ну вот я не вижу, что что-то получилось. Сейчас еще на картах посмотрю. Она как такая, знаете, остановка. Не дает она, не дает. Мужчина хороший, смотрите. Он и верный, он и добрый. И, кстати, в меру успешный. Ну, в меру это значит, у него все может получиться. Если его поместить в очень хорошие условия, да, либо дать ему стимул, у него в жизни все очень получится. Он, кстати, очень страстный мужчина. Любить умеет. Да. Его тоже эта женщина тяготит, он с ней закончить хочет. Но, опять же, ради чего ему заканчивать? Ради чего? Маячок, девочки, должен быть маячок от вас. Еще на вас хочу посмотреть. Что карта про вас скажет, расскажет. И либо для вас. Так, здесь кто-то из девчонок прям боится за свою личную жизнь и за будущее. За судьбу. Девочки, ну, во-первых, волка боятся в лес не ходить, да? Прекратите себя накручивать и знайте, что в вашей жизни будет стабильность. Будет. Обязательно будет. Вот прилетит он к вам, судьба его к вам приведет. То, что вы о нем многого не знаете, и вас это страшит, но мы все разные, у каждого свои скелеты в шкафу. Да, вот опять вышла эта женщина. Он с ней разберется. Девчонки, дайте ему стимул, и он с ней обязательно разберется. Встреча у вас будет. Смотрите, ясное солнышко выйдет, и встреча у вас будет. В солнечный прекрасный день у вас встреча произойдет. Случайная встреча. Но не забудьте дать ему сигнал, что вы не против с ним общаться. У судьбы тут серьезные замыслы на вас. Очень серьезные. Даже будет такой момент, когда этот мужчина будет за вами бегать. Гоняться. Видите, вот она, вы такая убегаете, вот он такой за вами бежит. Но это произойдет лишь только когда он от этой женщины избавится. Девчонки, здесь 50% в ваших руках. Даете ему маяк, зацепка появляется, идете дальше к следующей встрече. Если вы опять будете закрытая, сухая и неразговорчивая, то мужчина может воспринять это, как будто бы у вас и нет никакого интереса к нему.
да, и тогда стимула для того, чтобы распрощаться с этой барышней, у него не будет. Понимаете, вот вы, именно вы держите картинку своего будущего в своих руках. Вот как вы с ней поступите, в какие цвета вы ее разукрасите, что вы нарисуете на этой картинке, кого дорисуете, кого наоборот сотрете. Все зависит от вас. Судьба сведет, обязательно сведет, но вы тоже должны правильно среагировать. Это хороший мужчина, и вы очень хорошая женщина. Из вас прекрасная пара получится. Но только надо же как-то, ну хоть как-то, ну, не знаю, моргнуть хотя бы, да, в его сторону. Это нужно делать. Думать, что он мужик, он должен все сам, ну, как бы это тоже неправильно. Тоже нет. Ну, вот представьте, да, себя на его месте. Вы такая несговорчивая, такая горделивая, холодная, да. Но вот он сидит так крепко свою чешет и думает, вот сейчас начну я за нее ухаживать, она меня пошлет куда подальше, и все, и я у разбитого корыта. Поэтому, девочки, надо как-то себя проявить. А ну-ка еще один момент хочу посмотреть для вас, и будем заканчивать. Просто вот чисто уточнить. Не, ну тут прекрасные шансы на то, чтобы вы стали и парой, и семьей. Да. Прошлое может быть похоронено. Не, ну он стремится в вашу сторону. Летит ясный сокол в вашу сторону. Судьба вас ведет. Судьба вас ведет. Может быть, вы боитесь, знаете, как в прошлом были какие-то очень тяжелые отношения, и вы вот думаете, что с ним тоже такая вас участь постигнет. Нет, здесь будут совершенно другие отношения, совершенно все будет по-другому. Следующий месяц мне показывают встречу. Следующий месяц. Да, что это за женщина-то такая ядовитая? Не, ну, девочки, все зависит от вас, все. Маякуете, даете знак, сигнал, да, отмашку. Зацепочка происходит, идем дальше. Не дадите, он пойдет в свою сторону, вы пойдете в свою сторону. Вы думаете, ему легко от этой женщины избавиться? Да она, он, смотрите, с этими длинными руками прям впилась в него, проросла прям в него. И ему по-живому придется ее от себя отрезать. Вот ради вас он пойдет на это. Неужели вы ради него не можете ему маякнуть? Хороший мужчина, да и вы хорошая. И пара вы, в принципе, неплохая. Все может быть, но от вас все зависит. Так, мои милые, на этом все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.